Скажи, мой друг, как так могло случиться, что я тебя сегодня буду поминать под завывание вьюги? Туда уже стремишься, не попытался даже проститься и сказать: метут метели, завывают, плачут вьюги, тому теперь докажешь безвременный уход. Так тяжело и больно, смертельные досуги, в страданиях таких, а человек живет, надеясь жить, но как? Подорвано здоровье, не всем нам удается его восстановить, а близкие, родные, к тебе со всей любовью. Но разум тот разрушен, в другом пытаясь жить, тебе осознавать, что так оно и будет. Зловещий тот напиток, что был так увлечен, тебя оклеветать. Есть многие, кто любит, но ложь похлеще пыток, свалив тебя тайком, понять тебя сумеют друзья, все музыканты, жена с любимым сыном, поклонники твои. Свеча в лампадке млеет, лик отражений в глянце, портрет с твоей улыбкой в объятии свечи. Смотрю на все портреты, буквально многих нету. Теперь ты с ними рядом, вы все в одном строю. И в Новый год с рассвета метет снега при этом, а смерть особо рада, что ты сейчас в гробу. Спонтанно рифмы скачут, а на душе обида. Не на тебя обижен, буквально на других. Я точно про них знаю, душа их так упита. Кто был тебе так ближе, с тобой нет рядом их. Свеча горит, рыдая, льет слезы восковые, портрет твой освещая в присутствии икон. Всплакнет слеза скупая с иконами святыми. Побудешь еще малость и испаришься вон. Олимп твой музыкальный останется навечно. Пускай шалят метели от завываньевый юг. Талант твой тельми светлый, он вечен непременно. Но как это не горько, смерть замыкает круг. Спасибо за те песни, что нам их оставляешь. Ты в Новый год уходишь, в преддверие Рождества. И Рождество святого ты там на небе справишь. Звездой сиять вновь будешь, уже там навсегда.